смеяться. Хоббитские игры 2022. Они состоятся, правда? Да, они состоятся. Более того, они состоятся в 2 серии, потому что есть первая часть, это «Цена власти», то есть Хи 2020, которая не состоялась. Значит, разошлась на 2 проекта, и Хи 2022 будет два раза. Значит, первый раз будет «Цена власти» на 12 июня, и, значит, собственно, хоббитские игры по Третьей эпохе, неоконченные сказания Алой книги, будут первую неделю августа на Михайловском полигоне под Уралом. Значит, играем Третью эпоху, промежуток между походом Бильбо и Войной Кольца. Если у нас не случится Война Кольца, мы не расстроимся, потому что это будет тоже интересный опыт. Игра будет на ларпе, для того, чтобы в бою могли ходить все, кому угодно. Хватит бугуртов, каждый маленький хоббит должен взять свою маленькую сковородку и выловить орку. Да. Значит, и как бы, да, победим. Значит, играем Третью эпоху, значит, еще до того, как гномы попытались взять обратно Морию. Так, ну, а подробности в 14 часов. Так, еще раз. Первая, вторая. Первая неделя августа на Урале. Это первая часть. Первая часть 12 июня. Первая это вторая часть, это эпоха. перенесенная «Цена власти». Да, «Цена власти». Это не наша, это «Цена власти». Да, значит, там мастерская группа Ребров, Ким, Дегальцев. Да. Значит, мы от них наследуем сюжеты второй эпохи, то, что они там наколбасят, да, наделают артефактов. Я к ним приезжаю в последний день игры с большим мешком, собираю все артефакты, библиотеки и везу к нам на Третью эпоху. И вы это все будете разгребать, и все эти весь груз клятв упадет на вас. Можно еще мемуары написать. Можно. Да, Более того, если вы едете эльфом, то вполне вероятно можно будет тем же самым персонажем заявиться к нам. Если вы едете, например, в Нуминор, то можно будет заявиться потомком. Потомкам либо в Гондор, либо в Умбар. Да, и поиграть, продолжить играть тот конфликт, который вы будете играть на второй эпохе. Да. Где их игра проходит? Их игра Там проходит же на там же, на Михайловском. Михайловском полигоне. Почему? Под Уралом. Значит, Можно друзья, кто едет на 2 игры, тому со взноса скидка. Да, приличная. Прям Да. очень приличная. Стоять! Так что приезжайте к нам либо на одну, либо на обе игры. А тот, кто будет крут на первой игре, будет иметь крутые стартовые условия на второй. Эволюция. Ну, а дальше... Ну, а дальше... Все, в 14 часов встречаемся с вами на подробной презентации.